Ребят, но перед началом просмотра данного ролика прошу вас подписаться на мой телеграм-канал. Ссылочка на него будет в описании под этим роликом. Приятного вам просмотра. Каждое лето меня отвозили к бабушке и дедушке, чтобы я делом в деревне занимался, а не в компьютер играл. Всегда, когда я приезжал, бабушка делала пирожки для любимого внука, а дедушка со мной либо в лес ходил, либо на рыбалку водил. Первые недели были трудные без интернета, ходишь, места себе не находишь, а позже привыкаешь к этому бытию и становится даже лучше без него. В один из дней, как всегда, пошел с дедушкой на рыбалку. Взяли удочки, накопали червей и направились к нашему озеру. Правда, озером это было трудно назвать. Так, больше прудик, в котором рыбок запустили. Из видов рыб там были только карась и карп. Других люди нашей деревни не запускали. Идем мы с дедушкой к озеру. Он, как всегда, песни напевает разные, бывало даже матершинные. Он всегда говорил часть мата, а потом, будто ему звук выключили, допевал слова губами. А затем, как ни в чем не бывало, продолжал спевать песню. Иногда он по пути молодые годы вспоминал, но это было редко. Мне больше нравились его истории жизни, нежели старые, незнакомые мне песни, и я просил его рассказывать хоть еще что-то из его молодости. Но тот говорил, что больше нечего рассказать, и все, что было, он давно рассказал. Подойдя к озерцу, мы увидели вдалеке двух рыбаков, и я с дедом отправились к ним. «Здорово, парни, ну что, клёв есть?» Пожимая руку одному из рыбаков, проговорил дед. «Здрасте, да вот сами посмотрите». Первый рыбак указал на ведро. В нем было 3 маленьких карасика и 1 средней длины карп. «Это место у вас такое. Вот сейчас мы на другой берег пойдем и наловим там 3 таких ведра». Гордо подняв голову, сказал дедушка. Рыбаки просто посмотрели на него и продолжили дальше смотреть на поплавки. А мы же, как и сказал дедушка, пошли на другой берег, откуда мы пришли. Усевшись поудобнее на землю, дед вынул из своего рюкзака какой-то пакет. В ведро набрал немного воды и насыпал содержимое пакета в него. После он начал размешивать эту кашу, и когда она стала твердо мешаться, начал формировать круглые шарики. «Дед, а для чего это?» «Это? Это чтобы клюв был лучше», — улыбаясь, произнес дедушка, бросая в воду один из шариков. «Ну это же нечестно. Те рыбаки же без этого ловят». «А тут, Ленька, правил нет. Как хочешь, так и лови. Хочешь прикормку бросай, хочешь сети ставь. Без разницы, главное, чтобы рыбу все не выловили». Дед замолчал, после чего сказал: «Давай удочку помогу закинуть». Он взял мою удочку и бросил в водоем. Также он сделал со своей удочкой, после чего достал из рюкзака бутылку с надписью «Талка», взял рюмочку из того же рюкзака и начал наливать содержимое в рюмку. Бабушка перед тем, как куда-то пойти, говорила мне, чтобы дедушка ничего из алкогольного не брал. Если он придет пьяный в ноль, тогда отлупит его хорошенечко и спать уложит. И тогда я сказал: «Дедушка, а что это?» Это водочка. Но тебе же нельзя пить, когда мы уходим». «Бабе ни слова». Он поднес указательный палец к своим губам, давая знать, что нужно молчать. Я кивнул головой и продолжил смотреть за поплавком. С каждым разом наше ведро постепенно наполнялось рыбкой. Также дедушка с каждой стопочкой горючего становился все пьянее и пьянее, и допивая последнюю рюмочку водяры, он начал непонятный для меня рассказ. «Вот помню, пошел я раз в лес, зачем только, не помню. Иду я, и что-то туман какой-то появляться начал. Ну, бывает же, появляется, и продолжил свой путь. Но он становился все гуще и гуще, пока видеть не стал на расстоянии вытянутой руки. И слышу я, как орел крикнул над моей головой. Я думаю, откуда у наших краях орел появился? Голова моя была поднята, и вижу, как белая, почти невидная птица когти свои расправила и на меня летит. Я был молод еще, и реакции у меня хватило, чтобы избежать удара. Птица-то мимо пролетела, и я думаю, дёру надо давать, а то останусь здесь. И вот, внучек, смотри, с каждым отступившим моим шагом туман начинал расходиться. И вот тебе совет, Ленька.
В лес один не совайся. Кто знает, есть ли еще эта птица туманная. Он погладил меня по голове, после чего вытянул удочку и начал собирать вещи. Пьяный он был Драбадан. Я не понял, это был пьяный бред или реальная история. Но все же я сделал вид, что поверил дедушке и последовал вслед за ним. Шел дед, шатаясь со стороны в сторону. И было даже, что чуть не упал, но он успел удержаться за дерево, которое рядом было. Дошли мы до дома, где на пороге уже стояла бабушка и видел, что дедушка напился, начал ее бить мокрой тряпкой, а я же просто стоял с ведром улова и смотрел на все это. Затем, после избиения, бабушка отвела деда спать, после чего позвала меня за стол, чтобы покушать. За столом у нас начался такой диалог. «Пап, а это правда, что в лесу птица туманная живет?» «А кто про нее тебе сказал?» Вопросом на вопрос ответила бабушка. «Дедушка», опустив голову вниз, сказал я. А вот алкашу этому старому не верь. Он тебе еще может и про других каких-нибудь существ рассказать». Я взял еще теплый яблочный пирожок со стола, откусил его и продолжил. «Он мне еще сказал, что в лес одному ходить нельзя. Это тоже неправда?» «А вот это он уже правду, Ленечка, сказал. Одному в лесу нечего делать, и вообще, зачем туда без причины идти?» Ее голос стал менее уверенный, и чувствовалась некая дрожь. «Давай лучше доедай, потом спать ложись». «Хорошо, бабушка». Я принялся хомячить бабушкины пирожки один за другим, пока не съел их все. Из-за еще теплой начинки они были очень вкусными, и прекратить их есть я не смог. Доедать я стал последний пирог на ходу, потому что очень хотел прилечь на мягкую кровать, которую уже застелила мне бабушка. Идя по комнате, я сказал бабушке спокойной ночи и зашел в свой, так сказать, дом. Комната была вся обклеена в моих рисунках. На полке стояли разные детские книжонки, которые раньше мне читала бабушка перед сном. Также там стояли мои комиксы, которые я мог иногда прочитать. Рядом с кроватью стояла моя любимая игрушка с динозавром, а рядом с ней стояли солдатики, которые по моему детскому сюжету хотели убить динозавра, но последний был очень сильным и мог одолеть их. Я плюхнулся на кровать, дожевывая свою еду, после чего снял свою футболку с шортами и начал просто лежать, смотря в одну точку. Я хотел знать, правду ли говорил дедушка про туманную птицу, есть ли одна, или это еще пьяный бред. Один я идти не хотел, поэтому, проснувшись, я хотел рассказать про это своему другу Вовке, который всегда рад был пойти на какие-нибудь поиски. Так я и сделал. Проснувшись, я побежал на кухню, поел только что спеченные блины и направился к Вовке. Путь был недолгим, и спустя минут, может, 5, я уже стоял у него дома. Вышел он почти сразу, и когда он подошел ко мне, чтобы поздороваться, я начал вводить его в курс дела. Понял он меня сразу, и мы пошли в лес, чтобы увидеть эту туманную птицу, которая не факт, что существует. Бабушке и дедушке я только сказал, что с Вовкой гулять пойду, чтобы не переживали за меня. Вовка, как я понял, сказал то же самое, что со мной гуляет. Прошли мы через весь поселок и начали продвигаться в лес. Вовка, сразу вам скажу, был не из пугливых, редко чего боялся. Но я не был таким, как он, был только осторожнее, что ли. Вовка – это мой самый лучший друг, не считая друзей из города. Хотя в какой-то веке он был для меня лучшим другом в принципе. Всегда за помощью был, за любой кипиш. Пусть земля ему будет пухом. Продвигаясь почаще, мы вышли на какую-то странную тропинку, по которой уже давно никто не ходил. «Слушай, Лёнь, а как ты о птице узнал? Тебе сказал кто-то?» – спросил меня мой друг. «Дедушка мой вчера на рыбалке был, и он рассказал мне про нее. Только вот я не знаю, правда это или нет». Опустив голову, сказал я. «Честно тебе скажу, по-дружески это правда. Ты же знаешь дядь Ваню?» «Ну да, он же без вести пропал, вся деревня знает». «Ну вот, умер он, как я послушал, от той самой птицы, которую мы ищем.
Я это у соседей его послушал, когда они во дворе у себя стояли. Я к забору слушать. Она на него сверху залетела, когтями впилась в тело и начала клювом изо рта внутренности вытягивать, вот. Еле сказал слово внутренности, произнес Вовка. А туман появлялся? Да, появлялся. Соседи говорили, густой такой был. Дальше руки ничего не видно. Разводя своими маленькими руками, объяснял Вовка. Все, пазл сходится. Как и дедушка говорил, сначала туман, потом птица сверху, и... неважно. Шли мы долго. Детские ноги начинали сильно ныть. Хотелось уже уйти из леса и посидеть на скамье или еще где-то. Но мой друг все никак не хотел останавливаться. Вов, может, хоть остановимся? Устал я уже. Да блин, Лёнь, ты как всегда. Устаешь вечно. Ты что, на ферме все сутки пахал? Усмехнулся Вовка. Вов, я серьезно. Ну ладно, давай вон впереди как раз пень большой. Указывая на большой широкий пень, проговорил Вовка. Мы уселись на широченный пень. Сидели почему-то молча, ничего не говоря. Вовка все никак не сидел на месте. Подпрыгивал с пня, смотрел по сторонам и снова садился обратно. Как в жопу ужалили. Еще и тумана никакого не появлялось, и я переставал верить в дедушкин, да и Вовкин рассказ про туманную птицу. Но присмотревшись вперед, я видел что-то похожее на легкий туман. Подумал, может, показалось, но товарищ подсхватил с пня и поплелся к тому месту. Продвигаясь чуть дальше, он позвал меня, и я пошел за ним. Я был прав, это появлялся туман. Так, как там дедушка говорил? Чем дальше в туман, тем гуще он становился, и шанс напороться на птицу был больше. Вовка в припрыжку шагал вперед, что-то бубня себе под нос. С каждым шагом он удалялся, и развидеть его становилось все труднее и труднее. И через некоторое время он вовсе пропал из вида. Я начал переживать своего друга и звать его, но он не отвечал. Может, его птица забрала? Тихо и без криков, как дедушка говорил. «Вовка! Вовка, ты где? Тебя не утащили?» Он молчал. Молчал и все. Ни единого намека, что он еще здесь. Неожиданно за деревом выпрыгнул чей-то силуэт с криком. Я отскочил назад, упал на пятую точку и закрыл глаза дрожащими детскими ручонками. «Лёнь, это же я, Володька!» Смеясь, сказал Вовка. «Ну как, напугал?» «Да, и очень сильно». «Прости», протягивая руку, чтобы помочь встать, сказал Вовка. Он помог мне подняться с сырой земли и сказал идти рядом, держась за руки, чтобы не потеряться. Шаг за шагом туман был гуще и гуще, и видно было только руку своего товарища. Еще, если присмотреться, можно было разглядеть его ухо, но очень плохо. Из-за тишины я начал слышать, как стучит мое детское сердечко. Ни птицы, никто не издавал хоть какие-то звуки. Вовка еще тихо шел, ничего не говоря за все время, как из земли поднялся. Вскоре вдали послышался пронзающий крик, чуть ли не оглушающий. Руку я так не отпускал, чтобы не потерять Вовку. Пришлось закрыть одно ухо, чтобы сильно не оглохнуть. Позже над головой я услышал, как что-то большое махало крыльями. По звукам было слышно, что оно летит сюда, к нам. Я поднял голову и увидел следующее. Еле заметное в густом тумане тело птицы летело на нас. Похоже, это была та самая туманная птица. Желтые яркие глаза светились в тумане. Присмотревшись, я понял, что птица примерно 4 метра в длину. Она расправила крылья и направила на нас свои когти. От испуга я отпустил руку Вовки и отпрыгнул в сторону. «Блин, что я наделал?» Проскользнуло у меня в голове. «Зачем я руку отпустил?» Но было уже поздно. Отпрыгнув в сторону, я потерял из виду и птицу, и Вовку, который в отчаянии пытался нащупать своими руками мою потную руку. Я пожалел, что сделал это. Послышался снова громкий орлиный крик, но Вовкиного голоса я не услышал. «Вовка! Вова! Володька!» Кричал его во все горло, но ничего услышать мне не удалось. В отчаянии я спиной наткнулся на дерево и оперся на него, прикрыв голову руками.
Крик птицы постепенно отдалялся, и, посмотрев вперед, я увидел, что туман рассеивается и стал не таким густым, и вскоре вовсе пропал, оставив после себя небольшой дымок. Я поднялся на ноги, протер глаза от детских слез и в отчаянии начал искать своего друга. Я заглядывал в густую траву, в гниющие деревья, думая, что Вовка шутит, и он тоже успел увернуться от туманного существа. Но нет, нигде его не было. Я даже чуть дальше вглубь прошел. Нигде. Даже следов не было. Опустив голову, я вышел на тропинку, по которой мы сюда зашли, и поплелся домой. Слезы текли по моим глазам. Я шел медленно, как зомби, пока вдалеке не послышался снова пронзающий крик. Тогда я собрал все силы и побежал, как только мог. Наконец я пробежал тропу и выбежал в чащу, откуда я с Вовкой сюда взошел. Вскоре поселок вдалеке появился. Я решил обернуться и увидел, как туман стоял сзади меня, будто птица гналась за мной, за второй добычей. Открыв дверь дома, меня сразу спросила бабушка, почему я так рано пришел. Но ответить я не мог. Я не мог сказать, что мы с Вовкой пошли в лес, его утащила туманная птица. Вместо этого я сказал, что я с ним поссорился. Это первое, что пришло мне в голову. Бабушка сделала вид, что поверила, и сказала, чтобы я пошел есть. Но я отказался и поплелся в свою комнату. Уткнувшись носом в подушку, я заплакал. Я плакал почти до вечера, пока в комнату ко мне не зашла бабушка. Она снова спросила, что случилось. Тогда я не выдержал и рассказал все, что произошло. Что мы пошли с Вовкой в лес, что увидели туман и зашли в него, что Вовка исчез и не вернулся. Тогда бабушка погладила меня по голове и успокоила, сказав, что ничего не поделать. После этого на следующий день по всему поселку прошла новость о пропаже мальчика по имени Владимир. Все его искали, все, даже я с бабушкой и дедушкой. Но все тщетно. Даже малейших деталей о Вовке не было найдено, и тогда его посчитали без вести пропавшим, как дядь Ваню. И только я знал, что пропал он из-за туманной птицы, которую мы искали в лесу. И пропал он из-за моей глупости, из-за моего инстинкта самосохранения, который сработал в обратную сторону. Ребят, ну а кто досмотрел до конца, всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока.